Давайте настроимся. Как говорят, долго, бесконечно долго можно смотреть на огонь, воду. Разговор пойдет про создание зоны комфорта и зоны безопасности. Что в этом мире человек хочет? Ну, в первую очередь, здоровье, материальное благосостояние, тепло домашнего очага, семейные отношения. И как только это все у вас появляется, всегда находятся люди, которые захотят отнять. Поэтому пойдет разговор о комплексной системе зона комфорта и зона безопасности. Мы с вами сделаем урок практической медитации, методов аутогенной тренировки, самогипноза. И в дальнейшем ответы на вопросы. Что ж такое система Кадочникова, система спецназ, что такое система космос, чем они отличаются, какие достоинства, какие недостатки. Давайте создадим зону комфорта. Принимаем удобное положение, сидя на кресле, сидя на стуле. Может быть, кто-то принимает положение, сидя по-турецки. Или же, может быть, после длительной ходьбы. Сейчас у нас конец сентября, и вот начинается уже дождливая погода. И вот как хорошо в осеннее время, когда на улице слякоть, холодно, разжечь дома камин, а в дальнейшем, может быть, представить, почувствовать тепло домашнего очага и согреться. Практики концентрации, любой бизнес, как в дальнейшем магия денег, магия отношений, магия здоровья, от слова «могу я», начинается с практики концентрации. Но перед этим нам нужно войти с вами в особое нулевое состояние сознания. Или же остановить внутренний диалог, говорилку ума, хаос мыслей. И вот когда мы с вами переключаем внимание с умственного напряжения, психоэмоционального стресса и переходим на физическое расслабление, автоматически, когда кто-то смотрит на огонь, бесконечно долго находясь возле костра, возле камина, кто-то смотрит на воду, кто-то, может быть, занимается танцами, кто-то бегает, кто-то прыгает, а кто-то танцует. Что такое танец? Это непрерывное движение. То мы с вами входим в так называемые измененные трансовые состояния сознания. Но речь идет об управлении, осознанном управлении, осознанном вхождении. За всю историю человечества, начиная с древнего мира, лучше расслабление, чем как употребление вина, никотина, других препаратов человечество не придумало. Так вот, наш с вами урок будет посвящен практикам концентрированной релаксации. Попробуем сконцентрировать наше с вами внимание, наше с вами сознание, поместить его в пламя огня. Методы визуализации, работа с образами. И вот если первая начальная ступень – это методы концентрированной релаксации, войти в состояние расслабления тела и спокойствия ума, а также вызвать себе тепло, прохладу в дальнейшем лба, спокойные ритмы, гармоничные работы сердца, управлять своим пульсом, управлять своим давлением артериальным и в дальнейшем управлять своими мыслями и эмоциями. Но на более высших ступенях мы сможем с вами визуализировать
Например, в холодное время представить, что мы с вами находимся сейчас у камина. Как согреться в экстремальной стрессовой ситуации? Экстремальная ситуация – это перегрузка организма, его функциональных всех возможностей, работа на пределе. Наоборот, как когда идет обезвоживание в жаркой пустыне, как включить систему охлаждения. Так вот, перед тем, как перейти в работу с образами, настраиваемся с вами на урок практической медитации. Давайте сделаем медленный глубокий вдох и медленный глубокий выдох. На вдохе спокоен, на выдохе расслаблен. Я спокоен, я расслаблен и я отдыхаю. Состояние спокойствия, состояние расслабления и состояние глубокой мышечной релаксации. Все начинается с того, что мы с вами принимаем удобное местоположение. Первое. Посмотрите, обратите внимание, насколько удобно расположилась ваша правая нога, левая нога, правая рука, левая рука, туловище, шея и голова. По возможности расположите еще удобнее. Давайте сконцентрируем внимание на пламя огня. Попробуем представить, как на экране телевизора 5D загорается свет, контрастность, яркость, цветовые ощущения. Возможно, это красный цвет, а может быть оранжевый, переходящий в желтый, зеленый, голубой, синий и фиолетовый. Это как огненная радуга. Все внимание направляем на пламя огня. При этом состояние спокойствия. Я спокоен. Я расслаблен. И я сконцентрировал свой фокус внимания на пламя огня. Давайте протестируем левый глаз, правый глаз. Посмотрите левым глазом, а правый глаз закройте. Левый глаз – это правое образное полушарие. Теперь смените картинку. Закройте левый глаз, откройте правый. Это левое аналитическое полушарие. Какой глаз у вас лучше видит? Протестируйте два глаза. Звуки. Слева, справа. Огонь. Пламя огня. Почувствуйте, как огонь с вами разговаривает. Звуки. Треск поленьев. А может быть еще какой-то свой звук. Настройте громкость. Включите внутренний микрофон. Высокие, низкие частоты. Вкусовые ощущения. Огонь – это сущность божественная. Он с нами разговаривает. Запах огня. И вот когда мы с вами полностью включаем 5 модальностей, визуальный канал, слуховые аудиальные каналы, обоняние и тактильные ощущения, тепла и расслабления. Но наши с вами глаза и наши с вами уши нас могут обмануть. На этом основаны технологии продаж. Также вкусовые рецепторы. Но наше тело нас не обманет. Наше тело дает ответ нашему разуму. Когда мы подносим руку к огню, мы чувствуем тепло. Если мы опускаем в холодную воду, мы чувствуем прохладу. Мы чувствуем напряжение и расслабление. Поэтому мы начинаем с базы, с нашего тела. Учеными, психологами установлено, что напряжение отдельных групп мышц вызывает отрицательные эмоции. Речь идет о психосоматике. Так вот, расслабляя наше с вами тело, мы расслабляем
нашу психику, эмоциональную и умственную деятельность. И поэтому на первой ступени мы рассматриваем методы концентрированной релаксации. 6 волшебных упражнений: расслабление тела, спокойствие ума, тяжесть, тонус мышц с последующим теплом в руках, в ногах, в солнечном сплетении, включение дыхательной системы, а также ритма сердцебиения, управление своим давлением и прохлада лба. Все это способствует отдыху, набору сил и энергии. Дорогие друзья, комплексная система, которую я представляю на сегодняшний момент, она основывается на здоровом образе жизни. Это основы правильного питания, дыхания, движения, нормализации сна и позитивного мышления. Давайте представим и вспомним жизнь человека на заре, в самом начале. Она была ориентирована по биоритмам, восходу и закату солнца. Когда солнце всходило, человек просыпался. В течение дня он делал работу. Когда солнце заходило, человек то, что не успевал сделать в течение дня, откладывал это все на следующий день. Скорее всего, большинство, особенно людей, связанных с информационной сферой, а также с бизнесом, многие вообще работают 24/7. Кто-то спит 4 часа в сутки, а большинство людей вообще ведут ночной образ жизни. Они поздно ложатся и поздно встают. Человек торопится. С момента того, когда он проснулся, он быстро завтракает, быстро двигается на работу. Также на работе во время обеда он пытается быстро перекусить, и вечно мы куда-то торопимся. И вот кто понял жизнь, тот никуда не торопится. И человек в бешеном ритме не успевает те объемы работы, то, что он не успел, он откладывает на вечер. В связи с этим происходит разрегуляция. И возникает проблема с вегетососудистой нервной системой. Два отдела, симпатический и парасимпатический, происходит десинхронизация этих отделов. Симпатический отдел отвечает за активный бодрствующий режим и преодоление стресса, а парасимпатический направлен на переход от режима бодрствования активного к режиму расслабления и ко сну. Происходит вегетодистония. Длительный стресс, так называемый дистресс, приводит к хроническим напряжениям. Напряжением, начиная, мы постоянно напрягаемся с детского сада, школьной скамьи. Напряжение идет дальше в семье, на работе. И вот напряжение физическое вызывает напряжение умственное и психическое напряжение. И напряжение первоначально поперечно-полосатой мускулатуры – это мышцы наши, каркас. Мы с вами находимся в неком панцире. А в дальнейшем переходит в напряжение гладкой мускулатуры. Гладкая мускулатура – это внутренние органы. И вот прямая зависимость между напряжением физическим и напряжением психологическим. Поэтому представляемый урок концентрированной релаксации. Аутотренинг. Ауто – сам. Тренинг – это тренировка или же аутогенная тренировка. Ген – это рождение. Речь идет о саморождении, самовоспитании. Первоначально данная методика была создана на основе индийской раджа-йоги и европейских методов гипноза.
Восточные медитации и практики йоги и цигуна, индийской и китайской системы, они не совсем адаптированы для европейского человека, который не верит в первую очередь самому себе, он не верит другим людям. И когда ему кто-то говорит: представьте огонь, или же какого-то огнедышащего дракона, ему тяжело это представить. Существует 4 вида знаний. Знание услышанное, но, как говорят, лучше один раз увидеть, чем 100 раз услышать. Но есть 2 глагола: смотреть и видеть. Мы смотрим и не видим. И технологии бизнес-продаж, они основаны на обмане, создании иллюзии. Вот привожу пример. Все говорят о так называемом инфо-цыганстве. Кто такие инфо-цыгане? В свое время я в Италии проводил тренинг со школой Крав-Маги. И в конце семинара один ученик оделся в костюм с галстуком, подходит, улыбается, и совершенно другой вид, и показывает мне проспект. И на этой афише видно, как его ученики ходят по горящим углям. И вот я у него спрашиваю: а вы сами ходите по углям? Он заулыбался и говорит: нет, я, говорит, обучаю. И вот большинство преподавателей курсов, они сами не ходят по углям, то есть очень много теоретиков. С другой стороны, есть практики, которые не могут обосновать, осознать то, что они делают. И вот 4 вида знаний, таких как увиденное знание, услышанное знание, познанное нашим телом, а наше тело нас никогда не обманет. Кто-то сказал, что пройтись по горячим углям можно не обжечься. Но мы это услышали, мы даже можем это посмотреть по телевизору, мы можем посмотреть, когда рядом стоим, кто-то по углям проходит. Но до тех пор, пока мы сами не прошли, пока мы не почувствовали это, наше тело, наше критическое, аналитическое, то, что присутствует у европейского человека, оно это не воспринимает. Но 4-е знание, это познанное, это уже примененное в жизни. Когда мы с вами знаем, что мы не только прошлись, допустим, по горячим углям, а мы активизировали биологически активные точки, каналы, меридианы, и в дальнейшем мы эту энергию распределили и, допустим, перевели ее в какую-то жизненную силу. Так вот, комплексная система на основе методов оздоровления, саморазвития и самозащиты. И вот первое, начальное, мы начинаем с тела, потому что тело наше не обмануть. Падай, падай, падай! Оп, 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 оп. Не, Илья, подожди! Илья! Илья, подожди, а тут нельзя! Ну, дальше кидывай их, не пускай их. Все, Илюха, ты царь горы. Вот это... Обгорело все прям. Вау! Вот, баня. Давай! Нажимай, да, погнали. Смотри. Такая баня походная. Вот такие сборы. Почувствуем, как вот жар пошел в ладони, да? И теперь начинаем ладонями дышать. И стопой вот так. Теперь вот этот жар должен пойти, что спины вот так вот прогните. Представляешь, что холодная вода.
Просто представь, что вот взяли вот ведро с холодной водой, да, вот приподняли и вот на себя холодную воду вылили. Как ощущение? Включи образ. Представь, что холодную воду на себя вылил. Я представляю, что я сам огонь. Я огонь, и ты огонь, меня не тронь. Я представляю, что в моих ногах разгорается огонь, вот как стопы загораются, ветви, да? И я сам как огонь, я вхожу в эту стихию. Речки, если ходить по углям. Мы дышим. Представьте, что угли, что вот эти угли у нас находятся в животе. У живота, и пусть вот этот огонь разгорится внизу живота. А теперь закрыли левую ноздрю, правой ноздрю дышим. Правая сторона это мужская огонь. И про себя. Я огонь, и ты огонь. Я огонь, Я огонь. Я огонь! Илья, пока никуда не лезь, я, пожалуйста, по-братски. Можно начать? Нет. Да. Встали, настроились и пошли. Идем! Идем! Пошли! Идем! Охренеть! Ну! Пойдем, пойдем, быстро, быстро! Не сомневаясь! Да! Давай еще! Пойдем, раз, два, три! Давай раскопки его! Жестко! А прям мафия! Давай еще раскопки! Давай его надо раздобыть! Ла-ла-ла-ла-ла! В реку! Все в реку! Вот надо просто, вот, когда устал, да, вот такое вспомнить, как по углю ходил, и запустить этот огонь. Методы психофизической саморегуляции, настройки, это что спорт, что бизнес, что в любом. Мотивацию такую задал. Минуту на задержке. Давай. Минуту на задержке. Раз, два. Фу, мне холодно, шея. Какие сборы? Потом эльфов будет. Я огонь, и ты огонь, ты...